друзья Николай Горенко, женщин клуба Ребята, если не против, сейчас. Если вы, не против, конечно. Конечно. вы можете продолжить то, что вчера... Отсюда видно нормально? Да, нормально. Я со своей зрением вообще бы не видела, поэтому я вам принесу. Я почему хотела сейчас снова это провоцировать, потому что посетительность не посидел. <coughs> вот. <coughs> Если что-то невозможно предотвратить, значит, надо это что? Возглавить. И это всегда касается страха, потому что если мы не можем не бояться, значит надо научиться правильно бояться. Один из ярких примеров Натали Она говорит, я боюсь быть бедной Поэтому она всегда в прекрасной форме, и да, она здесь правильно наставила свои страхи. И это касается каждого из нас, Ну, я сейчас так немножечко поверхностно затрону эту тему. То, что, что вам страшнее? Позвонить человеку, сказать «Алло» или вам страшнее, когда кто-то из близких да, срочно нужны деньги, я даже не хочу пример приводить, да, ну а я что? Ну, я не могу тебе дать образование, я ходила... Иди в бурс. Бурс, да, как по слову. Страшное слово бурса. Не дай бог. То есть, ну, что страшнее? Я, кстати, забыла одну штуку, посмотрю еще. Вот, то есть, просто перенаправьте свои страхи. Что вам страшнее? Быть больным? там, несчастным перед детьми или там, перед родителями своими, ну а я что так руками разводить, или научиться общаться с Что страшнее? Вот, это, если брать очень поверхностно. По поводу, как вести людей, очень классная тема, на самом деле. И что я для себя поняла, потому что я тоже, как и многие люди, ходила на работу, несмотря на то, что мне моя работа нравилась, я ее под себя подбирала, то есть вот, прям, чтобы вот там реализоваться можно было как личность. Да, это получалось, но зарплата, она была и то зарплата. Вы же не делаешь, как ее не люблю. Я начала понимать, что даже если я нашла все чисто для себя, вот как мне нравится, это моя сфера, где можно действительно реализовать себя, то я себе никогда в жизни не смогу купить. Я же там автомобиль, там нормально отдыхать и вообще жить. То есть она так осталась, работа метро-дом, метро-дом работа, так оно и будет на пенсии продолжаться, собственно, ничего не поменяется. И от этого начинает, ну, холодок сознание по спине бегать, и страхи, они в другую, другое русло направляются на самом деле. И все же знают канал CNN. Вот. У этого канала есть основатель человек, он наш современник, и у него когда брали интервью, и ему задали вопрос, а может поделитесь, то есть вы раздупахали такой махину, который знает весь мир, по сути -то. то есть что вами движело? Он говорит, вы знаете, я просто поставил цель, которую невозможно реализовать в одну жизнь. То есть надо ваши цели, желания, это показатели, чего вы стоите на самом деле. Если цель ⁇ встать в кровати и хотя бы как-то провести этот день, ну, всем ну, несложно представить, что это получится. Если ваши цели амбициозны, смелы, дерзкие, и дерзкие, и они страшно даже подумать, как это вообще делать, вот это реально цель, которая вас взрастит, от которой вы продвинетесь. И вы сами потом сами себе спасибо скажете за то, что вы даже посмели об этом подумать. В анекдоте лежат два друга под деревом, и один говорит, а, вот если бы у меня был миллион долларов, я, там, я бы там и то, и то, я бы там и поехал, там, и, там купил себе виллу, и там яхту, и там, и там, и то, и все. А другой слушал это красиво, скажет, вот если бы у тебя был миллион долларов, а ты бы дал мне там денег, хотя бы 1100 долларов, не не дал бы. «Как? Мы с тобой больше друзья, ты не дал бы!» Даже помечтать об этом не можешь. Даже не можешь позволить себе об этом разрешить. Помечтать. Ты видишь, так же мечтаю. <свят> Настолько каска низко посажена над этим образованием, что вы роботы био, ходите вот на работу, и все, и все, и все. А в этом что помогает? Книги. И самое-самое сильное – это общение с правильной личностями. То, что я для себя тоже взяла. Я в какой-то момент поняла в жизни, что я уже столько всего начиталась. Вот реально, я перечитала тонны книг по саморазвитию. Там. Да, это дало хороший, знаете, как -то, ну, я продвинулась. То есть я уже не могла сказать, что я прям какое-то там существо вообще без представлений, да, как же там ставить цели и добиваться. Но это был не очень большой шаг, которого мне хотелось. Единственное, что можно реально продвинуться. Ну, помимо внутреннего, да, вот этого намерения, это единственный момент, это общение с правильной личностью. Потому что вот поднимите руки, кто хочет, чтобы у него была команда, структура. Вот, прям такая, знаете, с которой, даже если завтра там... Ну вот, кстати, я раньше говорила, о, класс, например, слова э, в какой-то степени здесь, они реализовались. Я раньше говорила, что, например, мы в FFI, то есть надо вот, видеть так, чтобы у вас была такая команда с вами за плечами, что даже если завтра весь мир в один день перейдет на солнечные батареи, и ФХА, по сути, да, он станет нерентабельным, никаких претензий будет, вот, то вы с этой командой все равно заработаете деньги, возьмете там эти солнечные батареи и на них поднимете деньги. То есть надо видеть вот так. И сейчас вот на таких событиях да, частично это происходит. То есть что надо? Чтобы у вас была команда, и вы подхватили да, эту тему, и там продолжили уже работать, еще больше зарабатывать. Первое, что нужно сделать в этом случае, это только для тех, кто хочет, чтобы у него была классная структура. Не просто у меня толпа ставки а люди, у которых с вами отношения. Просто человеческие хорошие отношения в которых с вами совместное дело, вы движетесь. Первое, что нужно делать каждому из нас, и я для себя тоже прозрела в какой-то момент после тонны прочитанных книг, это надо стать частицей чьей-то команды. Это не просто подписаться на стартер кит или неважно на что там, не просто зарегистрироваться. Это найти личность. И быть вам послушным и прилежным чему-то. Как увидеть этого человека? Это изнутри исходит, вы просто смотрите, да, кто успешен теми, в теме, в которой вы хотите продвинуться. И изнутри у вас идет ощущение, что я хочу быть похожим на этого человека. Я что не нужно. Я очень хочу быть похожим на этого человека. То есть примерно зарабатывать вести примерно такой же образ жизни видение понимания ситуации то есть, ну, то есть он вам нравится им планирует вот как он да, перемещается по жизни потому что иногда у нас есть знаете такое как бы представление которое она даже не до конца осознано, что вот если я где-то участвую или там за кем-то следую, то есть это не набор мотивирующих роликов на youtube которые, да, они у нас у всех есть, но за ними, куда за ними идти? Да? Это даже могут быть люди из разных компаний, но они такие, знаете, драйвовые, их, ну, приятно послушать, там, вдохновиться и заработать в своей теме. мало ли что, ну, там занимается лампочками. <laughs> Нравится, как он их подает. То есть это не набор просто книг. Да, это все вспомогательное костыли, Но если у вас нет конкретной личности, за которой вы хотите следовать, то за вами тоже автоматически до непосредственно. Не потому, что вы плохой, а нет дубликации. Нет дубликации. То есть настройтесь на то, чтобы найти вообще у любого человека по жизни должен быть ну, как наставник, учитель, ну, как хотите называть, то есть человек, за которым вы вот по жизни, да, змей под захвостик, слоник держит вам ну, под захвостик, вот примерно так. Потому что в наши с вами годы, мы с вами не в детском садике, так, да, не вязали. Уж если бы мы сами могли это есть люди они ну, из разряда там, приравнять можно там днями, которые да ну это редко то есть если бы мы с вами могли сами мы бы уже что ну, надо себе в этом признаться правильно если бы я мог сам уже бы оно было бы если этого нет первое надо себе в этом признаться ну нету ну это не страшно уже можно научиться. Как научиться? Увидеть человека, у которого это уже реализовано, и начать плотно с ним общаться. И быть послушным, послушным, примерным учеником. Это очень высокий, высокий гарант того, что у вас начнется очень много меняться в жизни вообще, в принципе. То есть найти конкретную личность и начать за ней следовать. Опять же, вопрос по отследованию. Как следовать за человеком? Многие пытаются повторять, дублировать. То есть я вот буду все. Вот я его увидел, я буду повторять. Не надо повторять, надо скинуться Потому что если вы будете повторять, то вы пришли в спортзал, решили к лету подготовиться, потому что что-то лишнее, тут слабенькое, ну, решили, да, подтянуться. И к вам подходит тренер такой, который живет в этом зале уже много лет, такой весь там рельефный, рельефный. И вы начинаете за ним повторять. И берете штангу 200 килограмм. Что с вами будет? Это будет первый, последний баллон спортзал, да? Но если вы будете его слушаться, делать то, что он скажет, а он понимает, что вам нужно говорить, тогда у вас будет очень сильно успех, и через совсем короткий промежуток времени вы будете с ним очень похожи. То есть если ты личность, то начать ее слушаться. Передаю слово. Спасибо. За Вчера просто до трех ночи еще в отеле смотрел там на ютубе, нашел девушку, женщина такая, она лет 30, как она выглядит. Она заработала. Был у нее человек, там полтора года в компании, заработала сначала ну, миллион евро в месяц, когда работала. А потом ну, решила поехать отдохнуть и пока отдыхала ну, так уже команду поставила полмиллиона евро за Да? Мог оторваться. Есть, бывает. Нормально, нормально. Интересно было, как это, как она общается. Слушал. В принципе, те же самые, те же самые принципы, да? То есть просто стиль общения, как она общается. Закончила там Правда, она несколько выше, там юридическое образование, какое-то финансовое Вот она интересно рассказывала, там тоже делала презентацию, вебинар и рассказывала, говорит, вот, приводит статистику европейских стран, потому что мы не берем какие-то развивающиеся страны или там какие-то сложные ситуации, потому что там статистика еще хуже. То есть вот она брала статистику успешных стран, Западная Европа, и там вот интересно она раскладывает, то есть до 6 лет там человек полностью в семье учится ходить, да, говорить учится, потом идет начальное образование, да, там какие-то базовые предметы, потом идет уже более какая-то специализация, да, и потом он начинает уже зарабатывать к 65 годам он как бы уже, то есть к 65 годам только 5% в Европе они становятся финансово независимыми. Да? То есть 25 из 27 люди начинают зарабатывать, до а 65 они только 5% финансово независимы. Это там 25% она пишет уже, умирают к этому времени там именно статистика за 2011 год потом из них там было есть из тысячи человек 250 умирают 50 человек только становятся финансово независимыми и один человек только становится миллионером тысяч человек, один а человек становится в Европе, в западном Америке. И вот дальше она ведет раз на да, так чему она это все подводит. Она подводит это к тому, что э, на самом деле вот эти 50 человек из тысячи ну, в благополучной Европе, э, это люди, которые вот именно профессионалами какой-то деятельности. Он говорит, что я вас призываю всех каждого, кто здесь находится, потому что вот именно люди, которые здесь находятся, они как раз и э, это вы, которые должны стать профессионалами. Есть такая потребность разобраться в стать профессионалом, как это все работать, научиться этому. Как раз вы входите в тех 55% пять процентов из тысячи, которые выдать на финансовую независимость. Такие интересные моменты. Вот. Но она э, как за счет чего просто было интересно. Я сейчас э, ну, как пересматриваю многие моменты, потому что у нас сейчас идет э, слышали да, там слово такое Джанес. джанес". То помимо того, что у нас финансово, да, все хорошо мы экономим мы еще к тому же и сейчас будем омолаживаться с вами, Да. да. Зачем много денег, если выглядишь старо, я хорошо. Да, да компания не Он начал пересматривать. То есть. Страшно, ну, хорошо быть молодым, но еще хотелось, да, чтобы еще и с деньгами. Молодой с деньгами, это вообще круто. Вот. Поэтому... Вот. Ну это как бы чисто ну, мои, мои там размышления, я не, не знаю, насколько они правильное время покажут. Вот начал пересматривать. Я так понимаю, что ну, немножко должна какая-то целевая аудитория, она вот, именно под эту компанию, она немножко должна быть ну, другая. типа мужское, хотя у меня, не знаю, 95% там команды, наверное, женщины. Мужкие, вы, женщины. Ну, то есть там буквально 2-3 парня, которые есть. Я... которых я знаю. Теперь не знаю, может, как бы тема женская, может, больше мужчин появится, не знаю. То есть я так понял для себя, что э, ну, больше теперь акцент надо делать все-таки на людей, которые вот, стремятся к профессионализму, да, то есть которые вникают, что за тема, разбираются, какие Вот, И вот на самом деле просто вот, там были эти вопросы, страхи, да, там как-то там... Ну, у нас уверенность, страхи. Oh. no, so, okay.